Когда официант подошел с огнем к моей лодке, я уже хотел звать пожарных. Это выглядело почти угрожающе. Он медленно поднес пламя к деревянной лодке, полной морепродуктов. Дым, огонь, аромат наполнили весь зал. Все вокруг смотрели на меня, а я сидел как главный герой какого-то кулинарного триллера. И честно, это стоило каждого дирхама. Но один момент меня все-таки смутил. Хочешь узнать какой? Напиши в комментариях, угадай. И подпишись, чтобы не пропустить ответ.